всего этого. Угу. Так, сегодня 26 августа 2022 года. Город Гримсби. Все камни. Что ты потеешь? Дерево похоже на березу. Наверное, нет. Особенно тут зимой не видно, где конец, потому что насыпает. А там Вот и видно. город. Мы идем понад пропастью. Смотреть сверху. Пошли. Можно и так подойти. Вот недавно был случай, кто-то упал. Да ты что? Разбился насмерть. Ты говорила, что можно будет видеть Да, стой, там еще дальше. стоянку. Гасится. Вот это озеро Вот уже. это мы видим центр города. Внизу. Вон дорога в Ниагару, видишь? Хайвей туда идет. Вот он, да. Не. Ну Вот. это туда. Я имею в виду, что он там Вот дальше. это быстрая дорога. Вводит в это. Направо это в эту, да, в Ниагару. Да. А налево в Торонто. Сегодня пасмурно. Возможно, осадки. За сколько мы сюда дошли? Добрались. Сейчас 4 минуты. Значит, Где-то за полчаса или побольше. А вот туда уходит, это же эта трасса, да? это как мы смотрим. Да, там мы тут были. Что тут еще можно за достопримечательностью Все увидеть? даунтаун Гримсби. Никаких тут церквей, вот, Вот эта церковь Святого Юрия, она же тебе сказали, где она. возвышающихся. Ну, вот то она, наверное, за... Ой, ну. Да, Копыта. нет, детская ножка.
Вот я нашла шоперс. Угу. Боже. Ой, ужас.